Мы очень долго готовились к этой игре, к этой полуфиналу Кубка, настраивались. Как... Ну, это, на данный момент это самая ответственная, самая важная игра в нашем сезоне, в нынешнем была. Вышли биться, вышли сражаться, но, видимо, где-то в мелочах уступили. Разница на табло небольшая, плюс этот бросок с 8 там, метров, последний, наверное, после него. Не могу сказать, что опустились руки, но просто не хватило времени так как я считаю, что я не могу сказать, что мы заслуженно проиграли, но те, кто выигрывает, те всегда больше этого заслуживают. Вот так вот. Игру можно разделить, вернее, комментарий к этой игре на две части, да, непосредственно про, про протяженность всей игры. Там, в принципе, была борьба, было сражение, мы понимали, что будет сложная игра, да, то мы лидировали, то Южный выходил вперед. Но понемножку, понемножку, да, Южный получал преимущество за счет того, что делали меньше глупых ошибок. Меньше проигрывали дуэли один на один, меньше проигрывали в защите один на один. И, естественно, реализация бросков в этом случае у Южного была на порядок выше. У нас 36% двух очков, у них 55%. Вот. А вторая часть комментария это концовка, да, там, где мы все равно верили в то, что мы достанем достали, сократили счет, верили в победу. Был, была разница в 5 очков, мы промахнули свой трехочковый, Южный наоборот забил сумасшедший просто мяч Конев, который в принципе уже на то время, сколько его оставалось, в принципе наши шансы свел к нулю. Вот. По Южному сегодня в принципе все игроки сыграли так как мы ожидали, как бы единственное, кого хочется выделить, это Илья Сидоров. Парень молодец. Парень сегодня очень сильно помог считаю Южному. Они получили сегодня еще одного игрока, и так в очень хорошую ротацию В задней линии. Парень сегодня порадовал. Ну, в перш... первой половине мы немного не забили свои открытые броски. Черкасы нам дали много открытых бросков. Мы не забили, пропустили в защите за первую половину довольно-таки много. Потом поговорили в раздевалке, решили, что наша главная задача – защищаться, не дать им много забить. И в итоге все-таки забили в конце нужные, важные трех, трех трехочковые броски. На, во второй половине, можно сказать, сыграли свою игру, как должны играть. Поздравляю болельщиков вот. и наших болельщиков в первую очередь, потому что мы победили и черкасских болельщиков, потому что э, команда черкасских мав показала очень хорошую игру. Они были очень э, достойными соперниками, и эта победа далась нам очень и очень непросто. Это в первую очередь, а что касается игры, то. В принципе, да, кубковые игры, когда все решается в одной игре, они редко бывают красивыми, какими-то зрелищными, бывает большое количество брака, ошибок, чем, в принципе, сегодня изобиловали обе команды и в первой, и моментами во второй половине. Но, может быть, где-то сказалось то, что мы играем в Еврокубок, это определенный опыт для наших молодых ребят, я думаю, что это огромная школа, да, Люха. Вот. где-то мы стали чуть-чуть, может быть, поопытнее за счет этих игр. И вот эти ключевые моменты мы, по-моему, провели более надежные, более ответственные. Все. Одна и вторая команда очень хорошие, очень достойные. Конечно, Динамо, наверное, было интереснее, мы, их, мы с ними играли недавно, мы их разбирали, все еще свежо в памяти. Если выиграет Кривбас, нужно будет все по-новому разбирать. Вот наверное, так и было, потому что давайте посмотрим, мы, у нас удалось провести нормальную ротацию, у нас кроме там, Антифова и Фрейзера, там они по 26-27 иконев минут, э 11 человек выходили на площадку. У МАВ же, допустим, Завадский 30 минут, Кобец 29, вот, Сизов 29, 37, Клим Артамонов. И, может быть, за счет этого, за счет того, что нам удалось более широкой ротации играть, мы были посвежее в концерте. Не да у нас все матчи очень ответственные. Я уже говорил, что мы играем 10 матчей за 10 дней 5 матчей из которых 4 на выезде сейчас после победы над румынской энергией у нас добавился еще один матч то есть будет 6 за 13 дней или за 14 вот, из которых 5 на выезде но ну, слушайте это спорт мы знали на что мы идем, готовимся грех жаловаться мы прошли дальше в кубке мы играем в финале кубка украины и мы только довольны, что у нас появились эти игры. Гораздо было бы хуже, если бы мы сидели дома и наблюдали по телевизору за этими играми и за этими баталиями.